Значит, вот в Гугарском районе убито 20 азербайджанцев. Гугарский район, население 40 тысяч. Сумгаит население более 300 тысяч. Ни в какое сравнение по масштабу уничтожения села в этом Гугарском районе не идет ни в какое сравнение с Сумгаитом. В Сумгаите мною арестовано, санкционировано 96 преступников, обвиняемых. В последующем все они получили судебное решение по приговору суда, осуждены к различным срокам наказания. Однако по Гугарску, по Кировакану, по Ленинакану, по многочисленным убийствам, кроме того, по массовым беспорядкам в аэропорте Звартноц, по разграблению имущества войсковых частей, по грабежу на складах воинских частях, нападение на отделение милиции, на кабинеты ДОСААФ, за большом, огромном, особо крупном количестве хищения оружия и убийства, о которых я перечислил, привлечено к уголовной ответственности всего 4 человека. Это кощунственно, это невозможно об этом говорить. Это позор для правоохранительной системы вообще страны и Армении в том числе. Как это можно? Мы говорим о неотвратимости наказания, мы говорим о неотвратимости ответственности. Бедные люди, невинные люди. Каждый должен отвечать за свою вину. Так? И каждый виновный должен привлечь к... По сумгаитским событиям я могу сказать, что вот мы сделали раскладку. Из 96 человек 12 были ранее судимые. Вы знаете, по национальному составу там был и армянин Григорян, который совершил несколько убийств, входил в группу по изнасилованию. Там были русские, там были лица другой национальности. Здесь около 20 осужденных, учащиеся профтехучилища ГПТУ, 2 школьника, 12 ранее судимых, я сказал, и вот человек 10 неработающих. Я опять объясняю, что в Сумгаите это зона, крупный город, промышленный город, плохое экологическое. Элементарно возьмем даже случай, не связанный с Арменией. 160 трупов в январских событиях, 3 трупа при ГКЧП, 3 героя Советского Союза, всесоюзные похороны по центральному телевидению. И как будто бы 160 человек это не шахиды, это не люди, которые боролись за свободу, за независимость. Они хотели, чтобы военная диктатура не мешала волеизъявлению азербайджанского народа. Мы горе свое терпим. Мы умеем терпеть горе. Мы выдержали его и сейчас, когда смотрели последнее интервью прокурора Гаибова. Вместе с лучшими государственными и политическими деятелями Азербайджана он погиб сбитым армянскими террористами в вертолете Ми-8. И во взрыве горящего вертолета слышался отзвук трагедии Сумгаита.